карри с говяжьим фаршем. Идеальную текстуру фарша я доверяю мощной мясорубке, например, от фирмы Оберхоф. Она мгновенно рубит мясо, сохраняя все соки внутри. Подготовленное мясо тщательно обжариваем в глубокой сковороде до красивой темной корочки вместе с чесноком. Затем на этой же сковороде обжариваем лук и кубики японского карри. Возвращаем наш обжаренный фарш, добавляем еще немного специй и молоко, плавно перемешиваем, чтобы соус не подгорел и стал идеально гладким и глянцевым. Выкладываем на заранее приготовленный рис и подаем. Готовим сразу с запасом. На следующий день вкус становится еще ярче. Мясорубку от фирмы Оберхоф вы сможете приобрести на Озоне по артикулу на экране.